Всем привет, всем доброе утро. На часах уже 8:30. Сегодня дала себе возможность дольше поспать. На улице у нас, как обычно, пасмурно, на градуснике -1. В общем, такая же погода, как и в предыдущие дни. Посмотрела по прогнозу, снег уже не нарисован. Просто пасмурно, облачно. Так что, наверное, снега и не будет. Ну и ладно. Новый год без снега. Нам ли привыкать? И птичек сегодня мало. Вот до этого подлетали несколько. И сейчас снова не видно. Но я смотрю, ветер достаточно сильный. Поэтому, скорее всего, что на улице ощущается холоднее, чем -1. Но птички никакого снега, никаких осадков не предвещают. Ночь в городе, слава богу, прошла спокойно. Но проснулась утром, включила телефон и сразу гул сирены. Посмотрела, красная вся Украина. И уже прочитала там в некоторых группах взрывы там, взрывы там. Вот такой Новый год. Что остается делать людям? А ничего. Держаться, потому как человек обычный все равно сделать ничего не сможет. Тревожно, страшно, не знаю, что будет в следующий момент, в следующую минуту, но отвлекать себя надо. Что, буду дальше продолжать подготовку к Новому году. Сидеть в коридоре или в подвале я, конечно же, не буду. Уже так это все надоело, что уже думаешь, не буду говорить, что думаю. Сейчас сниму видео, Андрей придет, покушает, покормлю, маму покормлю. И буду резать салаты, все буду готовить. Наши люди есть наши люди. Тревога, взрывы, что угодно. А все равно будут праздновать Новый год. Все равно. За эти годы уже и привыкли к такой обстановке. И вообще это сущность наших людей. В любых условиях, а праздник будет. В 22-м году какой-то праздник мы отмечали без света, например. Так что все может быть. Может и с электричеством быть проблемы, и вообще совсем. Ну, как будет, так и будет. Ничего мы не сделаем. Конечно, очень неприятно перед Новым годом говорить такие вещи. Хочется, наоборот, людям сказать с наступающим, радости вам, хорошего настроения. Ну, вот у нас так происходит. Ничего. Все равно поднимаем себе настроение. Был бы, конечно, еще снежок, чтобы было более приятно смотреть на улицу. Но главное, чтобы было тихо.
Пользуешься моментом, да? Ты пользуешься моментом, что я занята и в кресле не сижу. И ты уже тут, как тут. И ты уже тут, как тут. Моя красавица. Моя кусачечка. Моя царапочка. Ну не надо. Я ж потихонечку, я ж ласково. А ты? А ты сразу драться. Ну что за кошечка такая? Ну что за кошечка такая? Такая девочка. Ну вот я хочу тебя немножко вот так погладить. Смотри. Чего ты сразу дерешься? Моя хорошая. Моя девочка. Моя такая ласковая. Ой, злючка. Злится. Злится. Драчунья. На данный момент, на эту минуту, в городе все тихо, все, слава богу, спокойно, но сирена продолжает гудеть. Всем тихого предпраздничного дня, всем до вечера.